Ленд-арт – это направление, в котором произведение художника неразрывно связано с природным ландшафтом и стремится максимально подчеркнуть и дополнить его. Одним из основных условий этого направления является использование натуральных материалов – песок, земля, камни, листья и другое. Однако художники часто привносят и чисто человеческие изобретения. Что важно, скульптуры не просто помещаются в ландшафте, а скорее пейзаж является главным мотиватором для их создания. Нильс Удо – баварский художник, который в своем творчестве использует исключительно природные материалы. Его интересуют не просто красивые захватывающие картинки, а более концептуальные взаимодействия с природой, в результате которых появляются интересные эффекты. А также он создал гигантское гнездо весом около 80 тонн. Природа монументальна, и он подчеркнул это. Корнелия Конрадс – современный немецкий художник, скульптор и дизайнер. У нее очень тонкие, в буквальном смысле, парящие в воздухе работы. Чудеса, да и только, повисшие в воздухе снежинки и взлетающие бревна. Но у каждого волшебства, к сожалению, есть свои разгадки. Художники Мартин Хилл и Филиппо Джонс более 20 лет работают вместе над созданием разных зрелищных произведений. Круг – это символ жизни и бесконечного обновления. Художники символически привнесли этот символ обратно в природу и природой дополнили. Круг выглядит завершенным только тогда, когда полукруг отражается в воде. А на этом все. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал Lime. Сочного всем настроения! Пока-пока!